Акулы сытые и не нервничают. Природа, конечно, здесь шикарная. Я прекрасно понимаю, почему вы здесь задержались на столько лет. Прогулка на катамаране, на вертолете, плавание с кашалотами. Здесь живет на самом деле такое мультикультурное общество. Что они очень сильно спасли Маврикий в свое время. Друзья, для вас только самые полезные контакты и информация. Вот сегодня я встретился и познакомился с Ириной. Она живет на острове уже 12 лет и помогает организовывать отдых, релокацию. Она знает про остров все и даже больше. Ирина, приветствую. Привет, очень рада. Ирина Новожеева, эксперт по островам Индийского океана. Живет на Маврикии более 10 лет. Помогает подобрать остров, побережье или отель, исходя из личных предпочтений клиентов. Получается, 12 лет уже здесь живете, да? Да, может быть, даже и побольше. А откуда вы родом? Я родом из Москвы. Из Москвы. А как сюда занесло вообще? Почему Маврикий? Буквально ветром меня занесло. Каким южным? Юго-восточным. Это основное направление ветра на Маврикии. Вот я же говорю, знает много и даже больше. Да. И получается 12 лет уже здесь. Ну, периодически, наверное, вылетаете в Россию, да, навещаете своих родных? Конечно, безусловно, потому что, живя на острове, я испытываю необходимость в этом, необходимость повидаться с друзьями, с родственниками, и также посетить мероприятия в Москве, как выставки, концерты, мюзиклы. И поэтому очень, очень здорово, что можно было вылетать. Можно было. Сейчас тоже можно. Очень здорово вылетать, провести время, наполниться, а потом с удовольствием вернуться на остров. Но вот эта вот островная жизнь, она не сковывает, такое ощущение, что ты как бы живешь в таком маленьком пространстве. Нет такого ощущения? Но лично у меня нет. Я думаю, что когда, в принципе, люди даже живут или в Москве, или в Париже, или в Нью-Йорке, у них есть свой ритм. И независимо, где ты живешь, этот ритм у тебя примерно один и тот же. Вот, здесь есть большие плюсы, как океан, возможность в любой момент прыгнуть в лодку, да, то есть не надо никуда ехать, просто вот у тебя припаркована лодка или около дома, или в 10 минутах, и вот хотя бы час-два вырваться куда-то, это уже огромный бонус. И из таких вот мелочей состоит, в общем-то, и жизнь. А как вы здесь проводите досуг? Я знаю, что у вас очень активный отдых, это в приоритете, да, то есть вы занимаетесь серфингом, скайсерфингом. Расскажите об этом подробнее. Почему профессиональные туристы и любители приезжают на остров, чтобы насладиться вот здесь вот этими местами? Ну, во-первых, Маврикий – это уникальное место для занятия кайтсерфингом и серфингом. Это тут безопасные споты, теплая водичка, нет голодных акул. И в целом мне нравится... Наелись? Да, они уже сытые, у нас очень много тунца, поэтому акулы сытые и не нервничают, не бросаются на кого попало. И в целом мне нравится тенденция за последние годы, что успешные люди, бизнесмены переходят на более здоровый образ жизни и выбирают для себя главное направление, где можно заняться активным отдыхом, активным видом спорта, как кайт, серфинг, хайкинг, виндсерфинг. Много они прилетают сюда жить или все-таки отдыхать? Есть люди, которые приезжают отдыхать, причем приезжают по 2 раза в год, кто-то прям на 4 месяца приезжает, живет или в отеле, или на вилле. Есть люди, которые уже приобрели недвижимость или посматривают в эту сторону очень активно. А вы помогаете с организацией вот такого путешествия, где ты можешь не просто валяться на пляже, а, например, посетить специальные какие-то бухты или места, где активно отдохнуть? Безусловно, это... Я и сама занимаюсь этими видами спорта, и сама активно участвую во всех мероприятиях, если там где-то прогулка на катамаране, на вертолете, плавание с кашалотами. Я сама во всем этом участвую, знаю изнутри, и знаю каждого капитана, с кем лучше поехать, какой пилот более экстремально летает, кто поспокойнее. Поэтому все это я с удовольствием организую. А есть даже такие, которые летают экстремально? Да, есть, иногда бывает, допустим, мужчина хочет сделать девушке сюрприз и говорит водителю, пилоту, давай как в «Звездных войнах». И пилот делает вот так. Да, визги, крики. Я бы не рискнул, на самом деле. Вот на день рождения очень любят такие сюрпризы сделать друг другу. Природа, конечно, здесь шикарная. Я прекрасно понимаю, почему вы здесь задержались на столько лет. А что с бизнесом? Чем вы тут занимаетесь? Расскажите подробнее. У меня своя компания. Я работаю с отелями и премиум-класса, с виллами,
работаю со всеми развлекательными компаниями. И также занимаюсь продажей недвижимости, подбором и продажей. Также могу рассказать про школы, английская система, французская система, где детям лучше заниматься, где лучшие тренеры, какую визу лучше получить, каким образом это оформить. Ну, то есть вы, в принципе, можете помочь как с отдыхом, так и с какими-то бытовыми вопросами, которые возникают у тех, кто сюда переезжает на первом этапе жизни. Конечно, на первом этапе и и на последующих этапах тоже. Раз мы уже затронули такую тему, как образование, расскажите, какие здесь школы есть и как лучше определиться, в какую школу отдать ребенка при переезде на остров? Школы есть на острове английский и французский. Некоторые семьи выбирают школу, исходя из следующих критериев. Во-первых, куда потом ребенок поедет учиться дальше. То есть какой у него главный язык, английский или французский. Дети в любом случае буквально с пеленок впитывают оба языка, плюс русский язык в естественных условиях. То есть дети совершенно естественно усваивают 3 языка. И если он собирается учиться дальше во Франции, либо, может быть, в Канаде, либо в Америке, исходя из этого. Некоторые семьи об этом пока не очень задумываются и просто выбирают, где каникулы длиннее. Или, например, где там... длиннее каникулы? Ну, например, в английской системе каникулы длиннее нашим летом, то есть европейской зимой, там, скажем, с конца декабря, с ноября даже по середину января. И в это время можно насладиться либо Маврикием, потому что вода горячая, дети на пляже, все счастливы, либо уехать кататься на лыжах. На лыжах куда? Ну, например, люди улетают во Францию, в горы я думал, кататься. здесь, Нет, где тут лыжи? здесь на водных лыжах тоже можно покататься, очень здорово. Просто я не так давно, год назад был на Кипре, и там можно и искупаться в море, и в этот же день подняться и покататься реально на лыжах. Да, Кипр этим Я удивителен. думал, может, здесь тоже. Ну нет, может быть, искусственный снег к нам из Эмиратов довезут и возложат на наши прекрасные горы. Кстати, возможно. 12 лет на острове. Большая история, наверняка много знакомств. Есть какие-то такие интересные личности, с которыми удалось пообщаться, поработать из нашего русскоязычного мира? Есть, и мне очень нравится работать именно в премиум-классе, потому что встречаешь людей, с которых, может быть, в Москве ты никогда и не встретишь. Во-первых, ты с ними не пересекаешься, во-вторых, они постоянно заняты. Здесь на отдыхе вообще просто, поскольку приезжают люди, которые выбрали этот остров, которые любят активный вид спорта, и которые догадались сюда доехать, которым здесь нравится на тех же вайбах, на настроениях. И люди отдыхают, расслабляются. Часто гости приглашают в ресторан поужинать, очень много узнаешь и о них, и о себе рассказываешь. Поэтому такие встречи очень ценны всегда. А какие-то такие индивидуальные программы для таких людей вы разрабатываете? Что человек такой: вау, как классно Ирина все организовала, я точно буду ее рекомендовать и точно вернусь именно к ней. Конечно, конечно. И люди, бывает, обращаются организовать день рождения. Например, там их забирают прямо из отеля, с вертолетной площадки, везут в горы, в горах уже заказан ресторан. Из ресторана машина на вечерний закат на лодке с шампанским, солнце, падающее в океан. Представляю. Кстати, я оставлю контакты Ирины в описании под этим видео, и если у вас возникнет вопрос любой по организации тура, по переезду, ну или просто вы захотите пообщаться, пишите, я думаю, что Ирина с удовольствием ответит. Конечно, с удовольствием. Обращайтесь. Что дальше? Вот вы планируете здесь продолжать жить, развивать бизнес, и какие планы вообще на будущее? Но планирую будущее здесь. Во всяком случае, остров развивается, и приятно смотреть за такой хорошей тенденцией. Есть, где уже страны обратно откатываются, да, уходя в закат своего развития. А здесь за последние годы на моих глазах столько всего произошло, построилось интересного, нового. И мне бы очень хотелось понаблюдать и быть непосредственной участницей этого процесса. А что вот такого прям примечательного произошло? Как изменилась жизнь на острове за последние несколько лет? И есть ли вообще какие-то недостатки? Ну, наверняка они есть везде. Ой, вы знаете, я искала недостатки какое-то время назад. Например, думала, может быть, спорт, допустим, где-то в Европе или в России сильнее, да. Ищешь всегда. Но на самом деле столько преимуществ, которые перекрывают какие-то недостатки. Да, может быть, нет там
театра или каких-то там шоу приезжающих. Бейонсе, например, сюда пока не доехала, хотя в Южной Африке уже была. Но эти все недостатки перекрываются, опять же, взял билет, через 6 часов ты в Дубае, через 5 часов ты в Кейптауне в Южной Африке, до Парижа прямой рейс. Все это компенсируется. Мы с вами сидим в просто потрясающем месте. Фуад, покажи, что там творится. Вот. Вообще, вид, я не знаю, на миллиард. Да. И люди здесь разнообразные, да. Я вот, если честно, много русскоязычных не вижу. Это туристы в основном или местные приходят вот в отели? Кто здесь отдыхает? Отдыхают, в отелях отдыхают люди совершенно разных национальностей. И россияне приезжают, и французы, очень много. Они занимают, наверное, первое место. Потом британцы, из Индии. Французы первое место. Первое место, да. Вот, наших людей пока не очень много из Содружества. А вообще, если честно, я еще год назад не знал, что существует такой остров Маврикий. Я не так давно узнал от партнеров и узнал про возможности для бизнеса здесь, поэтому прилетел, чтобы познакомиться с людьми, снять выпуск об этой стране. И я узнал, что здесь живет на самом деле такое мультикультурное общество, да, и несколько национальностей. Вот как вообще построен быт, из каких национальностей состоит население Маврикии? Здесь есть разные национальности, абсолютно все друг с другом хорошо общаются, уважают традиции, уважают семейные ценности, уважают языки. То есть Маврикий принимает всех людей. Есть люди, которые приехали, например, из Франции, это франко-маврикийцы. Есть потомки рабов, скажем, завезенные, есть люди из Индии, из Китая. Ну, большинство здесь все-таки, наверное, из Индии, да, людей, я так Много смотрю? из Индии людей, да, они как раз очень трудолюбивые, сообразительные, и можно встретить их в компаниях, например, работающих бухгалтерами или управляющими каких-то компаний. Вот я думаю, что они очень сильно спасли Маврикий в свое время и дали такой хороший толчок к его развитию. И мне нравится, что школы тоже, то есть в классах дети совершенно из разных стран, и они настолько относятся к этому лояльно, они всех принимают, они узнают, например, о другой стране через своего друга, они узнают, что есть такая страна, существует, у него есть такой флаг. Периодически они просят прийти в национальной одежде или рассказать что-то именно про свою страну. Не где-то там на карте, как у нас там указкой показали, вот смотрите, Африка, там вот носорог ходит. А действительно дети знают, ой, мой друг итальянец, у него в Италии такое там происходит. И они все уважают, и они настолько гибкие, ко всему относятся. Я не знаю, как дальше в мире, какие будут тенденции, но вот эта гибкость, которая усваивается детьми, в будущем, я думаю, очень пригодится. Ну, то есть они с самого раннего детства прививают такую мультикультурность, абсолютно. да? Принятие людей, мультикультурность и возможность переключаться, принимать одного человека, другого человека, А как здесь подстраиваться. вот не враждуют ли между собой вот представители разных культур? Нет, они слишком ленивы, чтобы Все, кто живет на острове, как-то все ленивые. воевать. Как-то все общаются в своих сообществах, и всех все устраивает. Не Ну, лезут на территорию друг друга. Действительно, здесь чувствуется такой расслабленный вайб, что, в принципе, люди как бы такие, хоть и работают, но делают это как-то неспешно, да, отдыхая. Превосходясь просто свои возможности на грани просто. Работают, отдыхая, да, хорошая формулировка. А много русских сейчас приезжает сюда, именно на постоянное место жительства? Или русскоязычных людей? Но сейчас спрос, конечно, повысился сильно. Люди приезжают, активно интересуются. Не только из России. У меня есть несколько клиентов, которых я веду из Великобритании. Вот, тоже у них там ситуация немножко нестабильная. Ну, это русскоязычные или прям британцы? Есть смешанные браки, например, муж англичанин, жена русская, тоже узнает, что есть такая возможность, или подписан на меня в соцсетях, к примеру. Ему делаем звонки по Zoom, со мной, с юристом, обсуждаем возможности, как это удобнее со стороны. Там, юрист объясняет налоговую систему, которая здесь, кстати, довольно-таки привлекательная, потому что налоги только 15%. Вот, и многим гораздо выгоднее платить здесь 15, чем, например, у себя в стране 40. Ну да, в этом есть логика. А почему помимо вот налогов и райского такого местечка, да, почему люди еще принимают решение о переезде на Маврикий? Хороший Что вопрос, их привлекает что здесь? Привлекает, кого-то привлекают инвестиции. То есть покупка недвижимости, просто как инвестиция, например, покупают апартаменты или виллу, потом ее сдают.
или продают потом, опять же. Ну и живут здесь, получается. Кто-то живет здесь несколько месяцев в году, остальное время живет в других странах. Как правило, у таких людей несколько есть точек, где То есть они они проживают. рассматривают эту юрисдикцию скорее как вторую для проведения здесь какого-то времени, да, в течение жизни. Да, и здесь многих привлекает то, что здесь они подстрахованы законом, английским и французским правом. То есть собственность не могут отобрать. Это невозможно. Ну, И то для есть многих есть людей- определенное доверие к Абсолютно. государственному регулированию, да? Да, они смотрят на стабильность Маврикии на протяжении всех лет его существования. И с этой стороны он выглядит очень привлекательно. А какие все-таки минусы проживания в этой стране? Минусы проживания. Ну вот я вижу, например, влажность здесь повышена. Для меня это как бы минус такой, да? Я вижу, что не совсем развита инфраструктура и качество сервисов даже в хороших ресторанах оно хромает, да? Вот что еще? Ну, из минусов могу сказать, но это как и минус, так и плюс. Например, здесь нету Uber или какой-то службы такси. Но это какое огромное пространство для людей, которые могут приехать и это организовать. Например, сами ребята, кто хочет работать. Потому что местных не всегда легко заставить работать, особенно после 5 вечера. Но это большие возможности для тех людей, кто хочет, например, приехать и начать свой бизнес. А что с природными катаклизмами? Остров посреди Индийского океана. Случались ли здесь какие-нибудь цунами? Никогда здесь не было ни цунами, ничего такого. Самое страшное – это слово «циклон» здесь. То есть циклон, это у них целое событие, все боятся, все местные закрывают себе жалюзи, и все русские ребята, пойдем кататься на кайте, ветер классный дует. То есть пока все прячутся дома, все наши ребята, вау, давайте самый маленький кайт и погнали. То есть циклон. Бывает, что они объявляют циклон, закрывают школы, на небе ни облачка. То есть статистика есть такая, но по факту открываешь окно, думаешь, боже, ну где этот дождь, где этот ветер вообще? Я не знаю, они просто даже не представляют, в каких условиях мы жили, когда и снег, и град, и бежишь там по льду на каблуках на работу, с работы в институт. Что вы порекомендуете тем людям, которые планируют переехать на постоянное место жительства на Маврикий? Что нужно? Какие первые шаги? Первый шаг – это не бояться. Ничего здесь страшного нету. Начать нужно с района, посмотреть, что вы ждете от вашей жизни, какие у вас приоритеты. Если вы планируете, опять же, заниматься спортом, или у вас дети занимаются в каких-то кружках, или гимнастикой, например, или играют в теннис, посмотреть, отталкиваясь от этого, где школа, где находится спортивный клуб, определиться с системой образования. Если у вас нет детей, то все гораздо проще. Достаточно определиться с районом, посмотреть, подобрать варианты жилья. Можно приехать сначала по визе туристической на год и осмотреться. Можно снять на год апартаменты, виллу, пожить, посмотреть, заходят или не заходят. И потом начать готовить уже документы для оформления вида на жительство. А есть какая-то новая виза, премиум виза, что ли, называется? Вот я о ней и говорю. То есть какие там условия? Можете рассказать? Ой, там минимальный список документов. Его можно подать онлайн, находясь в России. Я могу с этим тоже помочь. Либо уже, если вы приехали на отдых, например, на 2-3 недели, и решили, что вам хочется задержаться или вернуться, то можно податься прямо уже с Маврикия. Почему она называется премиум? Это сразу в голове такое, так, это значит что-то для богатых, да? Нет? Это не для богатых, это для самых обычных людей, кто просто хочет провести на острове около года легально. Можно с острова влетать, вылетать. Они эту визу открыли, придумали после локдауна, чтобы привлечь людей. Завлекалочкой такой, Эта чтобы виза экономику. позволяет только проживать, но, скорее всего, не позволяет работать, да? Да, работать по этой визе нельзя. Но если вы работаете онлайн, Ну, какая разница, в принципе? Какая разница, да, вы сидите у себя на балконе с видом на океане, с компьютером. В перерывах между зумами и переговорами можно посерфить, или прогуляться, или искупаться. Ну, да, идеально. Идеальная картинка, идеальная жизнь. Ирина, спасибо за интервью. Много Пожалуйста. полезной информации. Напомню, что я оставлю контакты Ирины в описании под этим видео и по всем вопросам. Организация туров, отдыха, активный отдых, релокация, визы. Обращайтесь, я уверен, что Ирина все это поможет организовать. С Спасибо. удовольствием.